Не секрет, что в недалеком прошлом в учебных заведениях практиковался сбор ученических денег на те или иные нужды школы. На общих родительских собраниях стыдно было родителям говорить, что денег нет. И поэтому, чтобы помочь школе, где их чадо учится, родители не скупились. Сбор денег в учебных заведениях. Коррупция или помощь родителей. Наша съемочная группа попыталась разобраться в этом вопросе, побывав в 2 лицеях города Камрад, дабы узнать, продолжается ли сбор денег и сегодня в городских учебных заведениях. Давным-давно, может быть, этот вопрос был более выражен о том, чтобы собирали деньги на какие-то ремонты, на какие-то, может быть, подарки, может быть, цветы даже учителям. А на сегодняшний день это мы давно отошли от этого. У нас в школе этот вопрос не на втором плане. Даже можно сказать, что не существует, да, но в лицее работает родительская ассоциация, где дети сдают какие-то взносы, не дети, а родители, но этими деньгами владеет только и распоряжается только родительский комитет, но, конечно, совместно с администрацией решаются проблемы лицея. Ученический сбор денег в учебных заведениях все-таки продолжается, только более цивилизованно, чем в 2000-е годы. Сегодня созданы объединения, так называемые родительские ассоциации, и сбор денег производится только через банк на специальный счет. И распоряжаться ими может только родительский комитет, созданный при школах специально для этого. Конечно же, при участии администрации школ. Собрав общее собрание родителей, было предложено, чтобы в нашем лицее создалось общественное объединение родителей, которые будут заинтересованы в улучшении материально-технической базы, а также учебно-воспитательного процесса. В 2009 году официально было зарегистрировано наше объединение, зарегистрировано новое управление юстиции, подтверждено в Министерстве юстиции, и с 2009 года все родители либо их опекуны являются представителями нашего объединения. В объединении есть председатель, есть бухгалтеры, есть ревизионная комиссия, которая прослеживает средства, которые поступают на счет объединения. Учителя к этому не имеют никакого отношения. В мае месяце мы собираем общее собрание и выходим с предложением к родителям, чтобы они нам помогли в осуществлении некоторых мероприятий, которые мы считаем более важные и насущные на сегодняшний день. Они либо дают добро, либо не дают добро. Вся бухгалтерия объединения проходит через банки. Наличных денег у нас нету. И в октябре месяце мы отчитываемся перед родителями, готовим презентацию и показываем, куда эти деньги пошли, чтобы каждый родитель знал, куда, сколько уходит. Родительские объединения, созданные при учебных заведениях, работают вполне законно, так как они зарегистрированы в Министерстве юстиции, отмечает заместитель директора по воспитательной части. И эти деньги идут только на благо проведения классных мероприятий. Но иногда их можно использовать, например, для решения проблем учебных заведений. Необходимость в том, что все-таки на сегодняшний день проблем очень много, и нам не хватает денег только бюджетных денег. И родители сами вышли с таким предложением, чтобы для детей создать более приятные, хорошие условия. Да, и поэтому вот возникла такая необходимость создать эту родительскую ассоциацию, и чтобы мы, администрация и классные руководители, работали вместе с родительской ассоциацией. На сегодняшний день из-за родительской ассоциации родители нам помогли оборудовать хорошо, создать условия в столовой для детей, насчет питания, потому что у нас пищевой блок не был на уровне, и очень большая радость для детей, для родителей, для учителей, но мы открыли внутренний туалет. У нашей организации есть устав ассоциации родителей, где четко прописаны цели, задачи и все уставные цели. И точно так же там расписано членство и взносы. За первого ребенка взносы 200 лей, за второго ребенка 150 лей в год. И за третий ребенок бесплатно. Эти деньги не идут ни в коем случае
за оплату педагогам, заработной платы, кто бы ни занимался бухгалтерией, председатель. Все идет непосредственно на укрепление материально-технической базы. С 2013 года все учебные заведения Молдовы перешли на новую форму финансирования, согласно которому бюджет образовательного учреждения формирует из количественного состава учащихся. Трехгодичная практика применения новой формы финансирования показывает, что данная схема позволяет покрывать текущие расходы на функционирование учебного заведения и на развитие его учебно-материальной базы. Поэтому многие учебные заведения Молдовы от ученических сборов денег отказываются. В Гагаузии эта практика пока еще существует.